Друзья, хочу вам пояснить и по ситуации относительно э, компании Fisker, автомобилей Fisker Russian One, который у нас на продаже, кстати, за 19 тысяч долларов. Это электромашина на, с батарейкой на 113 киловатт. Это огромнейшая батарея. И с кучей допол, кучей плюшек, солнечная панель, возможность использовать машины как пауэрбанк, там куча, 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 мониторы, пов... все. Короче, и тут появляется информация о том, что компания Fisker якобы уже банкрот. Ну и что? Скажу я, слушайте, программное обеспечение там глючит, там оно не обновляется, вот поэтому и все запели, что оно глючит. А на самом деле э, Fisker это тот же Android, э, ну я в сравнении сейчас скажу, а Tesla это тот же iPhone. Ну, Android тоже глючит, ну и что люди пользуются здесь, такая же фигня, только э, здесь нет проблем с обновлением, потому что компании уже самой нет, и здесь программное обеспечение, которое было поставлено на заводе, оно работает стабильно, нормально, и все хорошо. И за обновление платить миллионы не надо, как это делают все люди, которые пользуются китайскими машинами на Зикре. Чтобы обновить машину, надо положить тысячу плюс долларов и только потом нормально пользоваться. Ну, Здесь же это проблема на Зикре. На Volkswagen найди то он же а, программное обеспечение, чтобы обновить. Там тоже кучу денег, и еще попробуй найди людей. А Полистар-то вообще молчу. Это вообще машина, в которую надо постоянно вкладывать миллионы, для того, чтобы ездить. Фара одна на Полистаре стоит больше тысячи долларов, в то время как на Пискере она дешевле. На Тесле вообще 250 долларов. Ну ладно, проехали. Давайте вернемся теперь к запчастям. По запчастям. В Украине куча компаний уже привезла эту машину и зайти на OLX не составляет особого труда и увидеть, что запчасти стоят реально копейки. А, та же полуось, которую мы взяли вот буквально сегодня на этой машине, на эту машину, 320 долларов. Ну, но это реально очень хорошая цена, недорогая, а, но если еще копнуть глубже, то на американских форумах, где больше этих машин, говорится о том, что это одноплатформник и запчасти здесь в большинстве своем на ходовке стоят от Ford Edge. Ну, давайте проверим. Мы ж знаете, проверяй, но... доверяй, но проверяй. Как говорит один человек. Вот, смотрите, видите, кулачок. Ford Edge. Дальше. Задний рычаг. Ford Edge. Блин, ну это вообще класс, понимаете, если у тебя есть кроме фискеровских запчастей еще возможность покупать с другой машины это с чем больше э, таких запчастей тем меньше цена так вот я хочу сказать одно что эту машину бояться не надо э, так как и любой китайский автомобиль так как и любой немецкий автомобиль и американский это действительно классная машина с кучей допой, с кучей плюшек которая на голову выше чем даже даже BMW iX поэтому если вам цикал сворачивай